Поговорим, следим за вашими публикациями в боях под Светлодарском. Напомню, что там 18-19 декабря, если я не права, поправляйте меня, были непрерывные бои, это самое было горячее время, и на третий день 20 декабря боевые действия продолжались, но уже стихли. За что там идет, идут бои, за какие высоты и почему? боевые действия там не в полной мере стихли, вот на самом деле просто интенсивность боевых действий снизилась. В этом районе проходит линия фронта, она проходит по территории, которая согласно Минским соглашениям должна быть полностью находиться под контролем украинских сил. Однако, это нау... не серая так называемая зона. Э, ну это все, то есть между пози... э, значит, э, зона между позициями не занята никем, называется серой, да. Вот там идут активные боевые действия. Но если мы говорим про юридический статус, то э, по минским соглашениям вся эта территория должна быть под контролем украинских сил. Однако российское командование в нарушение минских соглашений занимает эту территорию. Поэтому, естественно, вот это и является причиной всех этих провокаций. А, в этом районе находится наше подразделение, а, и противник занимает там а, гряду высот. Вот. Из-за контроля над этими высотами и а, теми высотами, которые находятся на наших позициях, в общем-то, и идут эти боевые действия. То есть каждая сторона пытается вклиниться в позиции друг друга, Uh, расстояния там значительные, возможности для вклинения есть, поэтому это серая зона. И вот противник uh, на одном из участков оборудовал опорный пункт, uh, который угрожал нашим позициям, то есть и из него могли uh, происходить дальнейшие неприятные для нас действия, вот, то есть дальнейшее продвижение. Поэтому 18 декабря в ответ на действия одного из подразделений противника э, наши войска осуществили э, такой фланговый маневр. В ходе этого маневра противник побежал и вот на этой оспариваемой участке местности то есть оставил свои позиции, которые мы заняли. Э, после этого начался интенсивный обмен артиллерийскими ударами с применением большого количества огневых средств, большого количества снарядов. Противник попытался снова занять в серой зоне эту позицию. Ну вот, в общем-то, это короткая, короткая фабула. Чей сейчас эта высота? Прости, Настя, вижу, что ты хочешь... Да, я дать. вот хотела э, напомнить, что вчера днем э, появилось э, заявление э, секретаря СНБО Александра Турчинова о том, что э, украинские военные в районе Светландарской дуги заняли как раз новая позиция, то есть продвинулись вперед. Я так понимаю, что эти высоты сейчас под контролем украинской стороны? Ну, высоты мы не взяли. Мы взяли позицию, которая примыкает уже к высотам. То есть там есть две высоты — со стороны противника на которых тоже находятся опорные пункты то есть одна высота находится на высоте э, там по одним картам 220 по другим 223 это та высота где был бой 29 июня где погиб э, известный певец доброволец василий слепак и еще двое наших военных э, и э, и западнее находится еще высота э, 216. Вот. вот противник оборудовал там опорные пункты. А этот опорный пункт еще один, укрепленная позиция, она была э, несколько впереди, в сторону наших позиций выдвинута, между этими высотами. То есть занятие этих позиций для нас теперь, э, по сути, ну, во-первых, ликвидируем это опасное для нас вклинение, в наши позиции. А во-вторых, во теперь это возможный плацдарм такой для угрозы а, другим укрепленным пунктам противника на фронте. Которые вот на двух высотах остаются да. под контролем да, но мы найти, Да, эти высоты атаки не подвергались. Действия наших войск носили локальный характер, касались конкретно одного небольшого участка местности примерно в один квадратный километр. То есть вокруг этого шли все боевые действия. А почему эти высоты, эти точки на карте так важны? Ну, потому что линия фронта, она живая везде. То есть есть огромная незанятая территория, занимать ее, контролировать полностью всеми силами невозможно. То есть ведется борьба за те опорные пункты, за те точки, которые обеспечивают связность фронта, обеспечивают контроль за линией фронта. Поэтому, исходя из рельефа местности, такое, такая борьба идет на всей линии фронта. В данном случае расстояние между позициями нашими российскими позициями достаточно э, небольшое, и э, ну, вот такой возник контактный бой и возникла необходимость каким-то образом реагировать жестко на действия противника. А те, кто анализирует ситуацию на линии разграничения, говорят, что бои на Светлодарской дуге самые интенсивные за весь 2016 год. Это так, по вашим оценкам? Ну, вот, за двое суток, 18-19 декабря, на этом конкретном участке и прилегающих к нему позициях наших войск, то есть там, в районе, там, Трех-четырех квадратных километров. Да, это было так. То есть были э, интенсивные обстрелы, широкомасштабное применение тяжелой артиллерии, э, 152 миллиметра, э, применение других видов артиллерии, минометов и большое количество боеприпасов. Да, и там были также контактные бои. Так что это, в принципе, в этом, на этом небольшом участке да, вспомнился 2015 Сколько погибших, по вашим данным, и hmm. раненых? За 18-19 декабря э, на, значит, в составе 25 и 1 батальона 54-й механизированной бригады, которые принимали участие в боях, э, в их составе 7 человек, э, 7 наших воинов э, погибли, и один э, пропал без вести изначально объявлялось сейчас признано, что он э, тяжелораненый, попал в плен, находится сейчас э, в руках противника. Волонтер Юрий Касьянов пишет вот э, вчера на своем фейсбуке и называет это, процитирую, «Никто не станет собирать СНБО по такому пустяку, как пьяный кураж командования на Светлодарской дуге, приведший к большим потерям». Конец цитаты. Можете это как-то прокомментировать? Там, где гибнут люди, особенно не один, это, ну, по, и, конечно, нужно признать большими потерями. А, насчет пьяного Тут скорее, куража да, командования, командование. я как бы не могу согласиться и не вижу оснований для таких утверждений. А, насчет того, что там собиралась СНБО или не собиралась, ну, в общем-то, секретарь СНБО вчера лично посетил конкретно эту позицию передового подразделения 1 батальона 54-й бригады со всем руководством антитеррористической операции на Донбассе, с генералами, то есть были посетил секретарь СНБО передовые позиции, ознакомился с обстановкой и скажем определенные решения были приняты, поэтому сказать, что там власти вообще никак не замечают эту ситуацию, это тоже, наверное, не отвечает действительности в данный момент. Ну, я так понимаю, что речь идет о том, что э, наше командование именно на местах командиры не было необходимости брать эти э, пункты опорные и так далее, это было просто там э, вылазки непонятно зачем. Ну вы знаете, в данном случае как бы это это не была операция, которая руководил там непосредственно там сразу же весь там все политическое руководство страны. То есть президент не отдавал приказа занимать опорный пункт там в таком-то районе. То есть э, поэтому э, было не, были оправданы действия да, с тактической точки зрения. Да, об этом утверждают командиры подразделений в зоне, командир подразделения в зоне ответственности, это, которого это находится. То есть конкретно Командир первого батальона 54-й бригады, вот он, ну как бы с его точки зрения, эти действия были оправданы и необходимы, ну поскольку он в этом районе воюет уже год, поэтому говорить, что эти действия были не нужны, и ну, я не готов сказать, я считаю, что в данном случае есть командир подразделения, есть его видение которому я доверяю. Вот. Другой вопрос: можно ли было бы э, избежать таких жертв, и можно было бы это сделать с меньшими потерями. Э, ну, этот вопрос э, требует э, детального разбора. Наверное, да. да то есть, наверное, нужно изучить факторы, которые к этому, повлекли, э, к этому привели. Но, скажем, э, была конкретная обстановка, надо было отвечать на действия противника и не отвечать было нельзя. Поэтому это война, и война — это двусторонний процесс. Поэтому сказать на данный момент, что это была ненужная операция, я на самом деле там, не могу на себя такую ответственность взять. И мне кажется, что любые оценки они были бы без учета позиции тех людей, кто принимал решения, они были бы не вполне объективны. Напомню, что у нас в студии находится Юрий Бутусов, главный редактор издания «Цензорнет», военный журналист, который отслеживает тему боев, в том числе на Светлодарской дуге. Это программа «Киев-Донбасс». Для вас работает Ирина Ромалийская, Анастасия Багалика и наш звукорежиссер Дмитрий Смеян. Известно нам что-либо конкретные какие-то данные о потерях с той стороны? на данный момент известно м, скажем данные которые которые сообщают а, наши командования скажем по их данным там противник потерял до 30 человек убитыми с то что подтверждается пока данными противника ну, мы с другой стороны знаем что м, зачастую они, в принципе свои потери не публикуют и вообще в принципе не никак не оглашают то есть там не бывает ни трауров ничего не бывает анонсов траурных мероприятий как правило поэтому мы обрывочными сведениями располагаем о потерях которые противник подтверждает на данный момент а, номер, а, два а, то есть были проведены похороны они похоронили двух убитых своих, признали, что это в боях там под Светлодарском. Четыре трупа а, российских наемников были захвачены, на ну, были отброшены на захваченном опорном пункте. То есть они, они своих не забрали убитых. И также один тяжелораненый а, солдат противника взят в плен, за его жизнь сейчас борются украинские врачи. Плюс сегодня появилось. А взят в плен, кто гражданство у него какое-то известно. Ну, я сейчас точно mm -hmm. вам не скажу. Есть сведения о том, что, возможно, это гражданин Российской Федерации. Были захвачены документы таких людей. Вот. И сегодня было сообщение, что двое убитых еще, это по заявлению тоже, российского оккуп... командования российских оккупационных войск в этом районе 20 декабря. То есть общие суммарные потери, которые противник подтверждает, на данный момент это 4 убитых, плюс 4 э, трупа, о которых они не заявляют, это, которые находятся сейчас у нас в морге Торецка, и э, еще один э, тяжелораненый, который был захвачен в плен. Но то, что пока по тем отрывочным предварительным данным, что у нас есть. Как правило, потом со временем э, в каких-то социальных сетях, в пабликах периодически начинают всплывать какие-то дополнительные фотографии, деталей, как, а, вот других э, уничтоженных наемников, ну пока такой э, дополнительной информации у нас нет. Есть. А, а с нами уже на связи э, руководитель э, пресс-центра штаба сил АТО Леонид Матюхин. И э, мы, собственно, сейчас попробуем узнать, какие есть официальные данные, и подвести черту под тем, что известно на сегодняшний день о боях в районе Светлодарской дуги. Здравствуйте, вы нас слышите, Леонид? Да, я встречу добрый. А, скажите, пожалуйста, мы вот сейчас обсуждаем тему, вот, собственно, о том, какие потери со стороны боевиков, о чем известно э, на данный момент, сколько э, какие документы находятся в распоряжении украинской стороны? Тех, кто э, шел на бой на Светлодарской дуге со стороны боевиков, и кто из них граждане Российской Федерации, по вашим предположениям, ну и по фактам, которые есть на данный момент? Ну, смотрите, я скажу только то, что знаю точно. Знаю, что э, первый день, именно первый день, когда они нас атаковали, знаю, что точно у них потери. Это как ну то, что подтверждено точно, это 25 погибших. Э, знаю, что э, два человека первые, которые, да, тоже в первый день, что у них прописка у двоих была э, российская. Вот. Э, следующие дни по потерям мне так, чтобы сказать, что точно я знаю мне неизвестно, что сказать. Вот подтвердила разведка полностью, да. Э, зная, что на второй день, когда э, они пытались атаковать, опять же, ну пытались отбить свои потерянные позиции, что шло несколько групп и одной и в одной из групп, которая было пять человек, знаю, что четверо из них были или ранены, или погибли. Вот. И после того, как они потеряли эту группу, больше атаковать они не пытались. Леонид, а вот волонтеры в сети, в частности Юрий Касьянов или уже отслуживший Арти Грин, в блоге пишет на том же цензоре, заявляют, что это все-таки было спровоцировано, бои были нашими военными. Ну, дело в том, что у меня такой информации нет. Я знаю, что э, находился я там буквально за один день до того, как мы находились именно в тех позициях на кране, где наши находились. И с позиции, которую одна из них, по крайней мере, которую наши заняли, постоянно боевики вели огонь э, огонь из артиллерии. То есть они не стеснялись, там, не то что там о минских когда мы говорим, да, а то стреляли не только артиллерия. Поэтому ну, я не вижу там, скажем, что это несправедливо как-то, да, если можно так, скажем, э, сказать, да. То, что в тебя что-то разное, да, тоже что спровоцировано. Но, я думаю, время расставится на свои места. У меня, по крайней мере, информация такая, что атаковали наши, и наши для того, чтобы, уже скажем, было меньше потерь, чем на самом деле могли быть, были вынуждены просто занять ту высоту. А, еще скажите, после визита первых лиц на позиции приним, принимаются какие-то кадровые решения? Возможно, проводится проверка а, адекватности действий украинских военных в этих боях? Вы имеете в виду по последним действиям, которые... Да, принимали? да, да, на Светлодарской, да. Ну, я не думаю, что есть смысл во время таких действий принимать какие-то решения. Потому что, вот, например, по сегодняшнему дню, да, ранние обстрелы, которые вели сейчас продолжается вестись это опять же там в районе там уганского да и опять же боевики используют и артиллерию и минометы и вооружение бмп ну я не думаю что есть смысл что но ну, это скажем вообще не в моей компетенции принимать такие решения думаю что это надо вопросы задавать командованию. А вот скажите, были сообщения о проблемах с, эваку... с эвакуацией э, раненых и погибших э, с украинской стороны, из района Светлодарской дуги. Сейчас такие проблемы э, штаб э, знает о них или они уже устранены? Смотрите, э, если есть что устранять, то, конечно же, устранять. Если имеется в виду э, 25-й батальон да, Киевской Руси, э, буквально... Э, Скажем, когда я только услышал о том, теле, скажем, не то что услышал, а увидел обращение там, человека в интернете, да, я обратился к командиру батальона 25-й, да, и он сказал, что да, это очень хороший человек, как бы волонтер, он действительно помогает, но на самом деле командир, это именно командир батальона, на самом деле сказал, что у нас положение насчет автомобильного транспорта, да, намного лучше, чем в других подразделениях. И тот момент, о котором был сказано, как раз один из автомобилей батальона «Киевская Русь» помогал соседнему подразделению. У «Киевской Руси» на самом деле э есть три автомобиля легковых, ну, то есть, типа, скорая помощь, да? У них даже есть БТР, который под это оснащен. То есть, ну, сказать, что там большие проблемы... Смотрите, сколько раненых эвакуировали, в принципе, все люди живы. Всех, кого эвакуировать. Леонид. Я не могу сказать, что везде, во всех подразделениях там все идеально. Все и в ту, скажем, там, в том числе и благодаря волонтерам сейчас э, намного больше автомобилей, чем было в 2014-2015 году. А вот если э, по состоянию на сегодняшний день, то бои э, на Светлодарской дуге уже э, прекращены или идут какие-то об, обмены? Я вот буквально сейчас, вот недавно, крайне была информация, что э, артиллерия боевиков продавод, продолжает обстрел в наших позиций в Луганске. Из минометов и даже БМП выходила, вела огонь там. За минувшие сутки можем говорить о каких-то потерях э, людей погибших, погибшие. За раненые. минувшие сутки можно говорить, только это не моей компетенции, это спикер Министерства обороны. Что ж, спасибо большое, Леонид Матюхин, спикер штаба сил антитеррористической операции. По телефону мы связались с ними в студии программы «Киев-Донбасс». Я напомню, что в эфире для вас сегодня работают Ирина Ромалийская и Анастасия Боголика. А у нас в студии находится главный редактор портала «Цензорнет» Юрий Бутусов, военный журналист, который отслеживает тоже эту тему и занимается информированием собственно нас тем того, что там происходит. У у вас прямой да контакт с, с руководством, я так понимаю, там на месте? Какие у них настроения сейчас? Боевой дух, я не знаю, то есть у солдат, у тех, кто воюет там? В настоящее время у, у все люди, кто находится на фронте, на передовой и принимает участие непосредственно в боевых, боевых действиях, тем более в таких активных, ну, это люди, это элита нашей армии, то есть они боеготовы, боеспособны, и боевой дух там достаточно высокий. А, то есть происходит уже за эти три года войны, произошла такая определенная селекция. То есть, те люди, кто действительно супер мотивирован для участие в войне, кто нашел в этом свое призвание, свой гражданский долг. В принципе, эти люди, да, они на передовой а, в составе 25-го батальона и 1-го батальона 54-й бригады. А, там все контрактники и очень много добровольцев, которые пришли, а, скажем, добровольно, участники там революции, а, участники там добровольческих формирований, Поэтому, в принципе, там достаточно хорошая атмосфера, боевой дух хорош. А обеспечение в плане, опять-таки, машин, о которых говорил вот волонтер, которые который нам комментировал Леонид Матюхин, вам что-то известно об этом? Ну, разумеется, в принципе, достаточно очевидная ситуация. Большая часть, в общем-то, подразделений воинских частей, они штатно легковым автотранспортом не обеспечиваются скажем, крайне редко, чтобы государство подавало, там, предоставляло, ставило на вооружение э, э, легковой транспорт. А этот легковой транспорт, микроавтобусы, эвакуационные средства, это как раз то, что работает каждый день. Боевая техника не каждый день, а вот, вот эта техника работает каждый день, потому что везде большие расстояния, масса вопросов по логистике. Если нужно эвакуировать раненых, нужна маневренная легкая техника. Спасибо большое вам за этот эфир. Юрий Бутусов, главный редактор. Портала Цензорнет был у нас в гости.